Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:15, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода пасмурная, дождливая. Целый день дождик то идет, то прекращается. Ну вот такая вот погодка. Сырая, холодная и очень неуютная. На градуснике у меня +8. Как было с утра, так и осталось. Что по обстановке? Все в городе относительно спокойно. Отдаленные бахи, как обычно, слышны. Но сегодня очень часто включается сирена. Только выключится и снова опять включается. И гудит она долго. Какое-то состояние сегодня такое непонятное. Все-таки очень влияет на нервы вот эта вот сирена. Больше ничего, слава богу, не слышно. В городе все нормально, все работает. Работают магазины, рынки, работает Укрпочта, Новая почта, работают аптеки, заправки, ездят автобусы, ездят троллейбусы. Что хотела немножко сказать по поводу переименования улиц. Прочла такую информацию, власти разъяснили. Людям в ближайшее время никаких хлопот это не добавит. Не нужно менять никакие документы, ничего менять не нужно. Улица будет меняться только в том случае, если человек меняет фамилию, меняет паспорт. Точно так же и с недвижимостью. Улица будет меняться в том случае, если вы будете продавать или покупать. Вот тогда будет уже записываться в документах новая улица. А сейчас, на данный момент, ничего делать не нужно. Я сегодня, друзья, целый день не могу себя собрать. Не знаю, с чем это связано, то ли с этой сиреной, которая гудит целый день, то ли вообще просто такой день. Что я не пыталась сделать сегодня, как-то у меня ничего не выходит. Все валится с рук, какая-то апатия, какая-то слабость сегодня, может быть, погода еще влияет. В общем, пыталась что-то делать, а потом плюнула. Но самое интересное, что я даже не отдыхала сегодня. Как-то вот так вот день и прошел. Что я, в общем-то, приготовила? Приготовила сегодня картофельную пиццу буквально за 10 минут. Посмотрела, в холодильнике остался вареный картофель. И нужно было его куда-то применить. Мне кажется, я вам когда-то показывала эту пиццу на сковороде. А может и не показывала. Если кому интересно, можете посмотреть дальше в видео. Сварила гречку, сделала салатик из редиски, огурчика и яйца. И все. Больше я ничего сегодня не делала. Ну вот не стоят сегодня руки ни на что, и все. Вот какое-то такое состояние. Ну ничего. Сегодня такое настроение, завтра другое. Очень уже хочется, чтобы было солнце, чтобы было тепленько. Вот это заметила, очень сильно влияет погода. Очень. Вот ходишь какой-то сонный, какой-то не такой, как должен быть. Хочу, друзья, сейчас быстро-быстро сделать картофельную пиццу на сковородке. Не знаю, показывала я вам, не показывала, уже не помню. 3 средних картошки, сваренные в мундире. Натерла я на средней терке. Добавила яйцо и щепотку соли. Все хорошо сейчас перемешаю. Картофельную массу выкладываю на разогретую сковородку с растительным маслом. Разравниваю. И на среднем огне поджариваю до румяности. Теперь лепешку я аккуратно перевернула. Смазала кетчупом. Выложила колбаску. Немножко еще смазала майонезом. И выложила колечки сладкого перца. Теперь все посыпаю натертым на средней терке сыром. Сыр распределяю по всей поверхности. Огонь сделала минимальный. Теперь сковородку прикрою крышкой и буду готовить пиццу до расплавления сыра. То есть минуты 3, 4, 5, где-то так. Все, картофельная пицца готова. Приготовила ее буквально за 10 минут. Посмотрите, как она аппетитненько выглядит. Сейчас разрежу и попробуем. Отрезала кусочек.
Посмотрите, какой сыр, как он тянется. Как и положено. Очень тонкая основа из картошечки. Вот смотрите. Это картошка. Картофельный корж. Надо все вместе пробовать. Горячая еще. Ну, сейчас попробуем. Вкусно. Такой зажаренный корж, вот этот вот картофельный, вкусненький. Очень вкусно, друзья. Мне кажется, я вам уже рассказывала и показывала эту пиццу. Если кто не знает, попробуйте. 10 минут готовки. И вкусный завтрак у вас на столе. А это салатик делаю на ужин из редиски, огурчика, яйца, зеленого лука и сметаны. Сейчас перемешивать не буду. Посолю, перемешаю перед тем, как будут кушать, чтобы салат не стек. Ну что, друзья, на сегодня, наверное, все. Новостей больше никаких нет. На данный момент в городе все тихо, все спокойно. Слава богу, сейчас был отбой тревоги. Всем мира, добра, тепла, здоровья, счастья, всего самого-самого хорошего. Всем до завтра. Пока-пока.